Всі ви добре знаєте, що якщо скоїться якесь лихо, то на допомогу прийде служба порятунку. Одного дня після сніданки діти, хто відпочивав в нашому таборі вперше, трохи захвилювались, до воріт під'їхала пожежна машина. з'явилися чоловіки та жінки у формі Мероприятие в рамках всеукраинской акции «Предупредить, спасти, помочь» мы проводим в детских лагерях в этом году. Это уже второй лагерь. Сначала был «Дельфин», теперь уже «Алый парус». Черевные офицеры, противники Министерства надзвичайных ситуаций, подготовили большую количество разнообразных и интересных конкурсов для наших детей. Одному из них принимала участь и монтажер нашей программы Даша. Даша! И выиграла! Цікавим був конкурс на швидкість вдягання професійного одягу рятівника. Хлопці, і навіть дівчата могли тут позмагатися на рівних. На дівчатах одяг виглядав трохи кумедно, але вони змогли перемогти хлопців у швидкості його одягання. До речі, ворочих цей конкурс більше нагадував конкурс тато швидше в дитини тину.

было взято участь в наступных конкурсах.

очах ця маска еле натянула. Ви знаєте игру «Пижмарк»? а як знайти іграшку з зав'язаними очима? Не надо меня снимать. Чего ты мне снимаешь? Все участники отремонтировали хорошие призы. велику зацікавленість проявили тинейджеры та спеціального обладнання рятувальника. На преддверии встречи метод показали нам приемы силы открытого огню. хлопці з алого паруса не втрималась і теж взяли до рук поражение пожежника. Это мероприятие очень нравится. Почему? Потому что, помимо того, что оно познавательное для них, расширяет кругозор, готовит к будущей взрослой жизни. Помимо этого, оно еще и зрелищное. Потому что дети могут посмотреть, как работают спасатели. Конечно, это всего лишь небольшой участок работы, который спасатели в жизни используют. Но, тем не менее, наглядно, как тушат пожар как работают пожарные со своим оборудованием в случае дорожно-транспортных происшествий, в случае тушения пожара водой, пеной. Детям это очень нравится. Почему? Потому что они еще сами могут побыть в роли пожарных, поддержать пожарный рукав, помимо этого померить пожарную одежду, еще, конечно, им нравится, что все наши праздники сопровождаются конкурсами, викторинами, дети получают за это подарки, и это им, безусловно, доставляет большую детскую радость. Ну как тебе сегодняшний день? Мне этот день очень понравился тем, что в нем были очень интересные конкурсы. Я узнал много нового о, пожар... о пожарниках и пожарной службе. Приезд МЧС для нас было такое событие, нам было так интересно, было столько интересных конкурсов, я даже принимал участие в одном из них. Я осматривал пожарный рукав, и у меня это получилось. Я узнал, когда появилась первая группа пожарных. Мне понравилось, как они одевали форму быстро, и я узнал, как, как чем тушит пожар, какая пена. Я думаю, что раньше что они тушат только водой. Діти охоче сфотографувалися з відважними рятувальниками. Ще під час проведення конкурсів я звернула увагу на молоду жінку з фотоапаратом та відеокамерою і потім запитала її. Важко працювати з жінці в такій серйозній організації. Мы, конечно, не пожарники, мы не тушим пожары, мы не спасаем людей, но так как я работник пресс-службы, мы выезжаем на всякие чрезвычайные ситуации, происшествия. Это очень интересная работа. Я желаю, чтобы и вы в дальнейшем приходили к нам в структуру работать. Нам это мероприятие тоже нравится. Почему? Потому что помимо того, что работа с детьми в школах в учебном процессе, это не запланировано очень часто проводится. Допустим, в каждый заезд мы пробуем провести в детских лагерях мероприятия, чтобы детям показать наглядно работу спасателей в жизни. Тепер я точно знаю, що діти алого парусу ніколи не розгубляться і будуть знати, як діяти при надзвичайних ситуаціях.